Привет всем, мои дорогие подписчики, на канал Серега Склеп. В этом канале вы увидите про животных, мое творение, стихи и много-много другое. Жмите класс, подписывайтесь, комментируйте, отвечаю на все, даже на негативные с маликом. Удачи вам во всем. После этого начнется ролик. Смотрите. Пока. Сегодня я вам расскажу стих про него. И в этом же стихе будет. Она. Вы уже, наверное, догадались, что это за порода. Эта порода называется сфинксы. Сейчас сразу вам скажу на один, отвечу на один вопрос. Вы мне часто задаете вопросы, что я употребляю. Я ничего не употребляю. У меня просто вдохновение. Мне просто хорошо. Зачем мне обкуриваться? Зачем мне колоться? Зачем? Мне это не для меня. Все. Слушайте стих. Первый стих называется «Сфинкс». Обожаю породу сфинкс. Раньше была мечта, и думал, не осуществится она. Как-то на обеде дома сидел. И в интернет в это время зашел. В папку Авито я забежал и на раздел кошек попал. Там сфинкс Аркаша на глаза попался, и цена устроила. Я не растерялся, телефон схватил и к ним попал. Встречу набил, убежал. Так, и кота купил. Кот повзрослел и начал орать. И кошку ему надо искать. Как-то по пьяни в Авито зашел и пуховую кошку свинца Киру нашел. Ее хозяйка бесплатно отдала. Ревновать она стала. Ребенка родила, и от кошки избавиться пора. Теперь у меня красотка живет. Со всеми играет и песни поет. Любите, люди, природу и любите животных. Это так хорошо, когда чистый воздух. Чистое побережье, чистое вообще. Я вас всех люблю. Второй стих называется «Ненавижу». Я ненавижу дельфинарии, в просторах морским им хорошо. Я ненавижу зоопарки, смотреть на измученные зверят. Я ненавижу, ребята, цирк, и не хочу там угорать. Я накормлю лучшие кота, чем пойду туда. Цирки смеяться мне западло, когда у зверей в душе говно. Сколько слону пинка дают, когда по канату за ширмой ведут. Медведя за кулисами избивают, потом толпа в зале угорает. Я не куплю туда билет, потому что цирк для меня это бред. Я никогда не пойду в цирк. Никогда не пойду в зоопарк. Раньше ходил, да. А сейчас не хочу я смотреть на эти измученные лица. Да. Печально. А что сделать, да, Фокс? Потом Фокс. Фокс, Фокс, Фокс. Он любит. Мой мой. Это мы, короче, все. Фокс. Фокс. Фокс, маленький такой колесый, такой весь хороший. Весь хороший это Фокс, Фокс. Да. Фокс и хороший. Удачи вам!
И не забывайте про палец. И не забывайте подписываться. Я вас всех люблю. Еще как прошло просмотр. Отлично. Если понравилось, подпишись. Поставь лайк. С уважением, склеп. Удачи вам. Подпишись на канал.